сутулился. Старый пес мой давно издох. На московских высоких улицах помереть стать судил мне Бог. А я люблю этот город лясивый, пусть обрюскан и пусть одряг. Золотая дремотная Азия опочила на куполах. И когда ночью светит месяц, когда светит черт знает как, я иду, головою свесясь, переулком в знакомый кабак. Шум и гам в этом логове жутком, и всю ночь напролет до зари я читаю стихи проституткам. И с бандюгами жарю спину, сердце бьется все чаще и чаще. И уж я говорю не в попад, я такой же, как вы, пропащий. Закружилась листва золотая, в розоватой воде на пруду. Словно бабочек легкая стая, с замиранием летит на звезду. Я сегодня влюблен в этот вечер, близок сердцу желтеющий дом. Он, как ветер, по самые плечи загорел на березке подол. В душе и в долине прохлада, синий сумрак, как стадо овец, закалит уснувшего сада. Развенить не замрет бубенец. Я еще никогда бережливо так не слушал разумную плоть. Хорошо бы, как ветками ива, опрокинуться в розовость тьму. Хорошо бы, чтоб все... Все, я забыл. Я изысканность русской медлительной речи. Предо мною другие поэты предтечи. Я впервые открыл в этой речи уклоны, перепевные, гневные, нежные звоны. Я внезапный излом, я играющий гром, я прозрачный ручей, я для всех и ничей. Переплеск многопенный, разорвано-слитный, самоцветные камни земли самобытной, переклички лесные зеленого мая, все пойму. Все возьму, но других отнимаю. Вечно юный, как сон, сильный тем, что влюблен и в себя, и в других. Я изысканный. Читайте железные книги под флейту золоченые буквы. Полезут копченые сиги и златокудрые брюквы. Но если веселостью песей закружат созвездия маги, бюро похоронных процессий про свои проведу саркофаги. Когда же хмур и плачевен загасят фонарные знаки, влюбляйтесь под небом харчевен в фаянсовых чайниках мати. Анна Ахматова. Заплаканная ось, как вдова в одежде черных, сердца туманы. Перебирая мужчины слова, она рыдать не перестанет. И будет так, пока тишайший снег не сжалится над скорбной и усталой. За пение бед, за пение нет. За это жизнь отдать не могу. Сжала руки под темной вуалью. Сжала руки под темной вуалью. Отчего ты сегодня бледна? От того, что отец печалит, напоила его рутина. Как забыл? Он вышел, шатаясь, искривился мучительно рот. Я сбежала, перил не касаясь. Я бежала за ним за ворот. Задыхаясь, я крикнула, шутка. Все, что было, уйдешь, я умру. Улыбнулся спокойно, шутка. И сказал мне,